доклада, так что лучше вопросы задать в письменном виде, но один-два вопроса не больше. К слову приглашается к докладу Засименко Владимир Викторович, Киевское городское клиническое бюро судебно-медицинской экспертизы город Киев. Приготовится профессору Джозефу Седло Словачку, Словения. Добрый день. Спасибо пред предыдущему докладчику Владимиру Александровичу, профессору, да, потому что в принципе наша работа несколько пересекается с его докладом. Это любимое произведение нашей кафедры МАПА, кто виноват и что делать. Спасибо огромное за поштовх, который нам за толчок к этой работе, помимо практической работы, дал начальник нашего бюро а также зав. кафедры Национальной Медицинской Академии после дипломного образования. Да. Это пропускаем. Пропускаем, да? да Хорошо. Значит, э, как бы вопрос о, о использовании, да, э, таких критериев для определения длительности расстройства здоровья, как бы, волновал и судебно-медицинского юридического общества еще более 100 лет тому назад. Российский юрист э, Лодышев э, в своей работе, особенно часть русского уголовного права, строительный очередь, э, давал сравнительный анализ э, криминального права Франции, Норвегии, Венгрии и России. И в этой работе он говорил про разделение интересных повреждений или э, вреда здоровья, как уже сейчас у соседей на степени тяжести тяжелая меньше меньше тяжелая легкая и так далее понятно что как бы вот эти степени тяжести должны перекликаться с криминальными кодексами вообще стран да что касается нашей территории то понятно что после 2017 года когда начался образовываться Советский Союз то можно в принципе выделить периоды использования вот этих степеней тяжести и определение критерия длительного разброса здоровья. Первый период это до 1 января 27 -го года, когда на территории всего Советского Союза действовал кодекс Российской Социалистической Федеративной Советской Республики, вот, в том числе на территории Украины, хотя, э, несмотря на то, что, например, на некоторых... Некоторые республики существовали свои уголовные кодексы, в том числе и на Украине, Беларуси, Азербайджане. Второй период, это когда э, начинают вступать э, действия кодексы других республик и до 59 61 х годов, когда новые кодексы вступают на территории Советского Союза. Третий период это уже начиная с... 1 апреля 79 года вступление общесоюзных правил определения степени тяжести. И понятно, что четвертый период э, с этого момента и до момента э, общесоюзных правил. И последний период это уже после распада Советского Союза и вступления в каждых независимых государствах своих уголовных кодексов. Например, что касается до 27 года кодекс э, России разделял телесное повреждение, были определенные статьи. 150 статья звучала так. Менее тяжу... тяжкое телесное повреждение, это не опасность для жизни, но причинившее постоянное расстройство здоровья и внутри нарушение функции какого-либо органа. Э -э Правила, которыми пользовались, в том числе на территории